Я только малость объясню в стихе. На все я не имею полномочий. Я был зачат, как нужно, во грехе, в поту и в нервах первой брачной ночи. Я знал, что, отрываясь от земли, чем выше мы, тем жестче и суровей, я шел спокойно прямо в короли и вел себя наследным принцем крови. Я знал, все будет так, как я хочу. Я не бывал в накладе и в уроне. Мои друзья по школе и мечу служили мне, как их отцы, короне. Не думал я над тем, что говорю, и с легкостью слова бросал на ветер. Мне верили и так, как главарю, все высокопоставленные дети. Пугались нас ночные сторожа, как оспою болело время нами. Я спал на кожах, мясо ел с ножа, и злую лошадь мучил стременами. Я знал, мне будет сказано: царуй, клеймо на лбу, мне рок с рождения вы. Я пьянел среди чеканных сбруй, был терпелив к насилию слов и книжек. Я улыбаться мог одним лишь ртом, а тайный взгляд, когда он зол и горек, умел скрывать воспитанный шутом. Шут мертв теперь. Аминь, бедняга Йорик. Но отказался я от дележа наград, добычи, славы, привилегий. Вдруг стало жаль мне мертвого пажа. Я объезжал зеленые побеги. Я позабыл охотничий азарт, возненавидел и борзых, и гончих. Я от подранка гнал коня назад и плетью бил загонщиков и ловчих. Я видел, наши игры с каждым днем все больше походили на бесчинство. В проточных водах по ночам тайком я отмывался от дневного свинства. Я прозревал, глупее с каждым днем. Я прозевал домашние интриги. Не нравился мне век, и люди в нем не нравились. И я зарылся в книги. Мой мозг до знаний жадный, как паук, все постигал, не двигался. Движность и движение, но толка нет от мыслей и наук, когда повсюду им опровержение. С друзьями детства перетерлась нить, нить Ариадны оказалась схемой. Я бился над словами «быть, не быть», как над неразрешимою дилеммой. Но вечно, вечно плещет море бед. В него мы стрелы мечем в сито проса, отсеивая призрачный ответ от вычурного этого вопроса. Зов предков, слыша сквозь затихший гул, пошел на зов, сомнения крались с тылу. Груз тяжких дум наверх меня тянул, а крылья плоти вниз влекли в могилу. В непрочный сплав меня спаяли дни, едва застыв, он начал расползаться. Я пролил кровь, как все, и как они, я не сумел от мести отказаться. А мой подъем пред смертью есть провал. Офелия, я тленья не приемлю, но я себя убийством уравнял с тем, с кем я лег в одну и ту же землю. Я Гамлет, я насилие презирал, я наплевал на датскую корону, но в их глазах за трон я глотку рвал и убивал соперника по трону. А гениальный всплеск похож на бред. В рожденье смерть проглядывает косо, а мы все ставим каверзный ответ и не находим нужного вопроса.